Ей нужна наша помощь? Нет, она справится сама. Лучше не вмешиваться. Standing in my road, don't know where to go. In the air, my memories flow. Faces in a row, take a long way home. But all of this remind me to believe no one's there or leave, and all of this remind me to receive life we can see. La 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 la. The song will rise. Спасибо за помощь. Я сделал укол от столбняка, и он выпил кобыльего молока. Сейчас он в порядке. Спасибо. Звоните, если что-то случится. Хорошо. Another day. La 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 la. The song will rise and fall. La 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 la. It's just Сиджияо, посмотри, жеребенок встает. all of this remind me to believe. Потрясающе, правда? Жеребята могут стоять сразу после рождения. Уже через час он сможет ходить с кобылой. Remind me to receive life we can see. La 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 la. Линдан, видишь? Жеребенок встает, чтобы попить молоко. Такой сильный. Just another day. Почему я это делаю? Тетя Агуй позвала дядю Дзатсина на ужин. Он должен дежурить по ночам. Я спрашиваю, зачем это делаю я? А ты не должна поблагодарить меня? Я дал тебе шанс стать свидетелем рождения. Ужинать. Я видел, как ты плакала сегодня. Я была немного тронута. Это редкость для горожан, вроде тебя. Наши семьи постоянно разводят скот. Рубить дрова в горах, собирать грибы и обрабатывать землю – часть нашей повседневной жизни. Я не городская. Я родилась в маленьком городке. Моя бабушка жила в деревне. Когда я была маленькой, я навещала ее во время каникул. Я ловила рыбу в ручьях. Даже сама яйца высиживала. Как ты это делала? Клала яйца в карманы и держала их в руках, когда не ела. Бабушка сказала, что люди не могут высиживать яйца. Но сестра говорила обратное. Говорила, большинство людей не могут это сделать, потому что не хватает настойчивости. Кому ты поверила? Я хотела доказать свою настойчивость. И что в итоге? Тенец вылупился. Правда? Правда. Не лги мне, потому что я глуп. Правда. Сестра, можешь подержать их 10 минут за меня? Я быстро схожу помыться. Ты всегда просишь меня подержать их. Когда цыплята вылупятся, я их съем, когда они подрастут. Не ешь. Ладно, иди. У тебя 10 минут. Быстрее. Я поменяла яйца на вареные. А сырые? Положила в курятнике. Боюсь, она их разобьет. Ешь. Курица заботится только о цыплятах, которые вылупились сами. Прежде чем птенец вылупится, мы должны положить яйца в курятник. Отвернись, не смотри.
Не подглядывай. Хонми, следи за Доу. Смотри, чтобы она не подглядывала. Иди сюда. Готово. Нам остается только ждать, когда они вылупятся. Сестра, смотри! Удивительно. Ты наша главная сиделка. Когда ты узнала? В младших классах средней школы. Сестра сдавала вступительные экзамены в колледж. Папа сказал, что она может поступить в университет Фудань. Потом она расхохоталась, сказав, что я должна поступить в университет инкубационных яиц. Твоя сестра умеет хранить секреты. Моя сестра обманывала меня постоянно, пока я росла. Слишком туго? Нет. Сестра, я помыл посуду, пошел на работу. Дядя, возьми меня с собой. Я занят в выходные, поиграй с Габау и другими. То-то пригласил Гобао, Худзи и меня в кафе за пирожными. Подожди ее, я почти закончила. Вот же. Это недолго. Сестра, это господин Кривоножка. Не обзывай моего папу. Извинись. Прости. Ответь, а я пошел в туалет. Папа! Соскучилась? Да, ты приедешь ко мне в гости? А где твоя мама? Она рядом. Красиво заплетает мне волосы. У меня сегодня свидание. Не свидание, не глупи. Готово. Дай мне телефон, проверь, готов ли дядя. Папа, я ухожу. Хорошо. Иди. В чем дело? Я только что звонил маме. Думаю навестить Сяо Хулу в следующем месяце. Она попросила меня поговорить с тобой. Конечно, можешь приезжать. Я тогда приеду. Просто позвони мне в следующий раз. Прекрати звонить моей маме и Сяся. Ну, понимаешь... Встречаешься с кем-то? Нет. Зачем мне это? Я думала, ты с кем-то встречаешься и не хочешь ее злить. Я боюсь, что тебя разозлю. Не волнуйся, ради Сяо Хулу я не буду на тебя злиться. Кстати, Луо Цюань, мы развелись 3 года назад. Можешь завести девушку или даже жениться, если хочешь. Я говорила об этом с Сяо Хулу. Не беспокойся. У тебя есть парень? Не твое дело. Ладно, я иду на работу. Не забудь передать привет своим родителям. Береги себя, не работай слишком много. Ты тоже. Я пошла. Апельсиновый сок и не только. Я дам вам тарелку с фруктами, если вы все равно не наедитесь. Детям нельзя есть слишком много сладкого, понятно? В чем дело? Почему вы такие мрачные? Кто-то уезжает. Куда? Куда-то очень далеко. Мой папа будет там водителем, а мама будет продавать цветы. Все в порядке. Вы можете звонить друг другу. То-то может приезжать во время школьных каникул. Вы сможете играть вместе. Но сейчас нам весело каждый день. Почему ты не можешь остаться дома? Твоя бабушка и дедушка здесь. Да, зачем тебе уезжать? Это не так далеко. Мой папа, дедушка, бабушка, папа и тетя дядя Аяо и дядя Аюань живут там.
Сестра Нана права. Мы сможем звонить друг другу. Мы по-прежнему будем лучшими друзьями? Конечно. Обещай нам, что у тебя не будет других друзей. Обещаю, вы трое будете моими единственными лучшими друзьями. Правда? А я буду вашим лучшим другом. Это ерунда. Хватит плакать. Ешьте десерты. Кто-то побил Гобао? Все. Успокойся, все. А вот и я. Двойной американо со льдом? Минуту. Кто это так? Конский хвостик? Что произошло? Дети непредсказуемые, как погода в июне. Кстати, когда уходил со двора, видел, как Хундоу писал руководство для сотрудников. Вы наверняка что-то задумали. Она здесь в отпуске, но посмотри, что она делает. Ты уговорила ее работать на тебя бесплатно. Это не я. Председатель Се убедил ее. Не удивлен. Никогда не верь мужскому слову. Все, что он говорит, ложь. А ты тоже не мужчина? Ты ревнуешь, потому что Хундоу предпочитает председателя тебе. Бинго! Никто из вас не общается со мной. Я зол. Дзяхуэй. Пообедал? Хороший кот. Не убегай. Святые демоны. Вы достигли стадии медитации с открытыми глазами, мистер Ма? Вы скоро достигнете просветления. Дзяхуэй, попей воды. Тетя Агуй, хотите присоединиться на чай? Конечно, принесите мне. Хундоу, давай отдохнем. Мистер Ма заваривает чай. Пойдем. Хорошо. Хундоу, я слышала от жителей, что ты присматриваешь за кафе Аяо. Планируешь остаться? Нет. Я всего лишь волонтер, работаю бесплатно. Я помогаю ему. Помогаешь ему? Повезло тебе. Мы должны занимать себя. Лень — это болезнь. Она обо мне. Выпьем чаю. Спасибо. Прекрасно пахнет. Приятный вкус. Но это просто вкус чая. Тетя Агуй, ваши слова переполнены дзен. Это чашка чая. Так и должно быть. Я только закончила начальную школу, поэтому не сильна в словах. Не издевайтесь надо мной. Ваши слова полны мудрости. Так сложно понять его. Я знаю. Общаться со мной тяжеловато. Понятно, что вы меня не любите. Хундоу,
Разве он не веселый? Мы все едим зерновые. Отрыжка, пуканье и скрежетание зубами – часть нашей жизни. Мы должны проводить наши дни за работой. Мы не можем отдыхать. Мы должны заботиться о стариках и детях. Жить кропотливо. Только если, умерев и на глубине 1,5 метров, наконец можно будет отдохнуть. Разве я не права? У нас в деревне люди вашего возраста учатся в средней школе. Зачем кому-то тратить свое время, сидя там? Вы не можете содержать свою семью, сидя там. Это один из способов мышления. Однако, если кто-то может жить как хочет, не причиняя вреда другим, он имеет право свободно выбирать ту жизнь, которую хочет. Вы не согласны? Когда дело доходит до свободы, только сирота может быть по-настоящему свободен в выборе своей жизни. Если у тебя есть семья, ты должна позаботиться о них. Если будешь бездельничать, им придется много работать. Если будете сидеть там, им придется прилагать больше усилий, чтобы выжить. Приезжие, как вы, всегда говорят, что безудержная жизнь лучше, если подчиняешься закону, ты можешь делать, что хочешь. Но вопрос. А если ты голодаешь? Кто позаботится о тебе? Твои родители состарятся и заболеют. Нужны будут деньги на собственные нужды. Но у тебя их нет. Что собираешься делать? Слишком поздно начинать экономить. Тетя Агуй, одна беседа с вами познавательнее, чем 10 лет учебы. Я просто болтаю. Не принимайте мои слова серьезно. Вы четко изложили свою мысль. Допустить пропадание такой мудрости равно, что позволить коровам есть пионы. Зачем коровам есть пионы? Зачем коровам? Да, причина не важна. То, что коровы ест, не важно. Я имею в виду, я сижу здесь, чтобы сопротивляться своему усердию, противопоставляя застой всему движению. Понимаешь, что он говорит? Я вижу, как двигается ваш рот, но предложение не дает смысла. Проще говоря, принцип Паретто применим ко всему. Часто, даже если очень стараешься и полностью посвящаешь себя своей задаче, твои усилия могут быть напрасны. Поскольку усилия пропадут даром, зачем вообще беспокоиться? Хорошо. Не лучше ли справляться с изменениями и движением стазисом? Вот истинная мудрость. Я поняла. Однако, вы проповедуете не тому. Я не могу вам помочь. Мы рождаемся в этих жизнях ни с чем. Умирая, мы ничего не берем с собой. Жизнь трудна. Но нельзя покончить с собой, потому что ты умрешь. Бесплатный только воздух, которым ты дышишь, все остальное имеет свою цену. Кто из нас вечен? Если нет, иди работай. Не обязательно быть боссом. Кроме того, предположим, что вы босс, миллиардер, купающийся в деньгах. Ваши деньги могут заполнить весь наш двор. Бездонная яма богатства. Вопрос. А если вы умрете, сможете взять все это с собой? Все это бессмысленно для мертвеца. Бумажные чучела, автомобили, дома, виллы, бумажные куклы и купюры в сотни миллиардов. Скажите,
Другим не будет стоить целое состояние, чтобы купить все это и сжечь для вас. Верно? Я ненавижу говорить о таких вещах. Это всего лишь беседа. Не принимайте мои слова всерьез. Я закончила. Мне нужно работать дальше. Подождите, не уходите. Черныш, не ходи по моим цветам. Истинная мудрость. Достойная классики. Я просветлен. Выпьем чаю. Работаю на полной скорости. Глава 126. Айл, Да, Майи, ты напугала меня. Мистер Ма, Хочешь есть? что вы делаете? Рисовая вермишель. Рассыпчатая рисовая вермишель. Рисовая вермишель с телятиной? Телятина? Нет. Человек ошибается, как лошадь шатается. Моя фамилия Ма означает лошадь, поэтому я делаю шатающую рисовую вермишель. Хочешь немного? Да, пожалуйста. Спасибо. Тебе не хватает вдохновения? Почему у тебя такой стресс? Комментарии читателей, мой доход и моя неспособность писать. А почему ты не можешь писать? Комментарии читателей и мой доход.
Порочный круг. Твоя семья поддерживает твою работу? Мама, да, а папа нет. Он думает, что это нестабильная работа? Хуже. Он считает это унизительным. Писательство унизительно? Почему? Когда я начинала с веб-романов, я написала несколько фанфиков с откровенными сценами. После я стала полноценным веб-романистом. Моя 15-летняя двоюродная сестра нашла эти фанфики, когда искала мои работы в интернете. Она разослала их своим одноклассникам, и о них узнал весь класс. Что хуже, она хвасталась, что их написала я. В конце концов, их классный руководитель узнала. После того, как классный руководитель разобралась, она поговорила со своим коллегом, мистером Джо. Этот коллега мой папа. Он прославился в школе благодаря мне. Но я перестала писать фанфики, когда стала полноценным веб-романистом. Я начала писать оригинальную фантастику о мистике и романтике. Но мой папа по-прежнему против моей работы. Я закончила нормальный вуз, поэтому он хочет, чтобы я была учителем начальной школы. Думает, это поможет мне найти мужа, и у меня будет время, чтобы проводить его с семьей. Любовь родителей к своим детям побуждает их строить долгосрочные планы. Дамаи, вот мой совет. Если будем продолжать смотреть на Землю и следовать по стопам наших родителей, шагая вперед, мы никогда не сможем найти новый путь. Ты должна пройти свой собственный путь. Однако, это будет путь, полный терний и препятствий. Что хуже, во тьме могут скрываться тигры и волки. Но не волнуйся. Так будет не всегда. И на твоей улице будет праздник. Однажды ты увидишь коров и овец, пасущихся на полях с цветущими цветами. Ты будешь мчаться верхом и кричать от гордости. Мистер Ма, приведет ли меня упорство к этим цветам? Ты увидишь траву и лес. Дотянусь ли я когда-нибудь до цветов? Готово. Мой руки, бери тарелку. Вкусно. Это то, что я хотел услышать. Мистер Ма, вы не ответили на мой вопрос, дотянусь ли я до цветов? Не болтай во время еды. Пришло время поговорить о твоей цветочной дороге. Цветочная дорога? Цветочная дорога. Определенные темы стоит оставить на сытый желудок. Особенно, когда наступила поздняя ночь, когда нас обнимает тишина. Когда большинство существ засыпают. Когда теряешь бдительность, пополняя энергию. Чувствуешь себя прекрасно. Буду откровенен. Не всегда можно найти цветочную дорогу. Возьмем моего друга. Он был высокомерен
думая, что он может достичь всего, что пожелает. Когда интернет начал процветать, он брался за любую работу. Этот парень был довольно uдачлив и предприимчив. И всегда он выходил сухим из воды. Его богатство росло. Каким бы он высокомерным ни был, он арендовал несколько этажей в самом роскошном научном парке Пекина. 几层的办公室， Более 10 тысяч квадратов. Нанял сотни сотрудников. Он хотел добиться большего. Поэтому он вложил все свои деньги, чтобы стать лучшим. Он проиграл. Он потерял все деньги, которые заработал за несколько лет. Он продал свою виллу и свою роскошную машину. К счастью, у него была совесть. Он заплатил зарплаты 结了， и урегулировал все платежи. 知道吧？ Когда он делал подсчет, 哎， годы его усилий пошли на смарку. Он не заработал ни копейки. Что он сейчас делает? Ничего. 那了， Раньше у него были свои взгляды на мир. Сейчас он размышляет о себе. Он изолировался от суеты мира и использует голую энергию, оставшуюся в нем, чтобы подавить беспокойное желание возобновить карьеру. Он хочет быть предпринимателем? Не смешно? Например, кто-то другой уже ушел бы, 嘿， а он... Огонь в его сердце продолжает пылать. 分手， Он не хочет работать на других. Все, что он делает, это сидит на месте. Я думаю, ему просто ничто не интересно. Как и мне. Мне интересно только писать. Но мы должны посмотреть правде в глаза. Принять реальность? А какая она реальность? Я 28-летняя писательница с нулевой популярностью и жалким количеством подписчиков. Меня жутко плагиатят, а я получаю злые комменты от читателей. Мои родители сомневаются во мне, и мое будущее мрачно. Ужасно. Это напоминает мне слова родителей моего друга о его карьере. Какие? Я предпочитаю, чтобы ты был нищим, чем занимался этим. Серьезно? Спасибо им за это, но оставим тему. Наслаждайся чаем. Ремесленная мастерская резьбы по дереву.
решили мастерской резьбы по дереву. Мы хотим развивать личный бренд и строить связи между клиентами и резьбой по дереву. Это больше, чем розничный магазин. Наш интернет-магазин и короткие рекламные видеоролики станут основными каналами продаж. Отлично. Я не силен во всем этом. Оставлю это тебе. Сделаем, как ты говоришь, хорошо? Закончила? Выйдем. Конечно. Идем. Ся-ся, иди сюда. О. Садитесь, хорошо. Ся-ся, ты тоже проводишь прямые трансляции? Провожу, но у меня очень мало зрителей. Ничего, мы тоже так начинали. Садись. Я поговорил с дядей. Продолжай прямые трансляции. Кроме того, Сяо Юэ зарегистрировала несколько аккаунтов. Она будет приходить иногда, чтобы делать короткие видео. И она запланировала серию «Учитель-ученик» вам двоим. Ты сможешь снимать своего учителя? Хорошо. Подождите, нет, я не хочу, чтобы меня снимали. Мы не будем ни о чем вас спрашивать. Это будут просто кадры из вашей повседневной жизни. Я не силен в словах. Ся-ся, А я вот, давай так, посмотри на мое лицо. Кто будет смотреть на меня? Я плох со словами. Вы слышали ее? Это будет повседневная жизнь, вам не нужно ничего делать, она отредактирует. Я не хочу, чтобы меня снимали, бессмысленно. Прекрати! А ну хватит! Слышишь? Выключи, ты... Посмотрите на него. Ему только видео интересны. Если бы ты направил эту энергию на резьбу по дереву, твои навыки были бы лучше. Учитель, я люблю вас. Исчезни, глупец. Прекрати снимать, выключи. Посмотрите на него. Дядя, садитесь. Нелепость. Так легко отвлекается. отлично. Правда, я отредактирую отснятый материал и добавлю текст. Тема этой серии «Учитель-ученик, ударь меня еще раз, учитель!» Перестань смеяться. Зайди внутрь. Отправь мне кадры. А я выпей воды. Мне нужно ответить. Как дела? Я сейчас свободен. Да, конечно, я подойду. У меня встреча по соседству. Конечно, иди. Будь осторожен. Вот наше руководство для сотрудников. Менеджер Сяо Чунь и председатель Си одобрили. Можете посмотреть. Бабушка Цай Юнь, ничего страшного, если вы не сможете прочитать, я объясню вам позже. Все очень просто. В этом руководстве перечислены инструкции по наставничеству новых сотрудников, оценке, зарплате, отпускам, страховке и уходе с работы. Вы должны соблюдать эти правила. Есть даже бонус за посещаемость. Что это значит? Бонус за посещаемость – денежное вознаграждение, если не опаздываете и не уходите раньше. Бабушка, бонус за посещение 200 юаней в месяц. 200 юаней? А если экстренная ситуация? В инструкции четко прописаны детали. Отпроситься можно 3 раза в месяц. Если не превышает 3 раз, вы сможете получить бонус. Уходите 4 раза или больше, вы потеряете его. Из вашей зарплаты также вычтут в зависимости от времени, когда вы уходите. Если хотите бонус, вы не можете отпрашиваться, как раньше. Сестра, бонус за посещаемость 200 юаней. Мы не должны уходить, когда хотим. Это дополнительные 200 юаней. Точно. А если я оставлю кукурузу сохнуть во дворе и пойдет дождь? Что мне делать? Мы можем отпроситься 3 раза в месяц. Мы можем ходить по очереди. Верно. Я посылаю это руководство Есению для верстки. После сделаем официальную копию и отправим ее в печать. В будущем все наши сотрудники должны будут придерживаться этого руководства. Хорошо? Конечно. Дай им понять, что это придумала менеджер Сю из Пекина. Да, я плохой полицейский. Я не задержусь здесь надолго. В мгновение ока я уеду. Сюй Хундоу. Кажется, я влюбляюсь в тебя. С ума сошел?
Все, все. Не плачь. Я проверю их. В чем дело? Что произошло? Не плачь. Все, все. Не знаю. Он не перестает плакать. Он... Подгузники сухие. Он голоден? Сомневаюсь, я только что покормила его. Моя мама и тетя ходят по магазинам. Я плохо разбираюсь в детях. Бабушка Цаюнь, не могли бы вы подойти? Ребенок плачет. Дай мне посмотреть. Я не знаю, что такое. Что произошло? Почему плачешь? Присаживайтесь. Все. Ребенок хочет спать. Бабушка, вы прекрасно ладите с детьми. Брат, срок аренды Хундоу истекает менее чем через 2 месяца. И что? И что? Напоминаю, не влюбляйся в нее. Она уедет. Прекрати. Я серьезно. Я постоянно встречаюсь с Сяо Хуан. Почему не предупреждаешь меня о ней? Не отрицай. I will be yours. 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳直下远山的风景，无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起，悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流